Что еще можно добавить? Каждый отдает на строительство из нас Дома Божьего. Кто отдает силу, кто дает камни, кто отдает время, кто отдает детей, кто-то отдает, приносит Господу. И то, что ты отдаешь, оно становится Божьим. Сразу же становится Божьим. Господь сразу это влагает в общее здание церкви, которая строится, мы не, не видим, но Господь видит и Он знает. И ваша церковь, она ярчайший пример. Я никого не хочу обличать сегодня, никого, ни одного человека. Я наоборот хочу вас поддержать и благословить, и воодушевить, что сейчас, сейчас, вот вы, вот вы, это Божье строение, Божье, которое в вечность идет Особым путем. И все идут одним путем. Вот как стрелка к компаса Все идут одним путем. Все мы идем одним путем. Потому что путь один. Иисус Христос. А то у кого-то есть другой путь. Иисус Христос. Может быть у кого-то нет еще этого пути. Может вы не приняли еще решение Это идти путем Христа. То примите сегодня. Не, не испугайтесь, не побойтесь. Этого. Потому что более верного пути в жизни нет когда-то пошел за Господом, и вы знаете, и Господь настолько благословил, был бы сейчас, наверное, самым несчастным человеком, если бы не пошел за Господом. Но Господь, Он не только дал направление жизни, но дал участвовать в этом процессе строительства Его, самого дорогого, самое дорогое, что у Него есть. Он доверил нам, доверил Свою Церковь каждому, причем каждому сестре, брату, и я говорю, детям, всем, пожалуйста, стройте. И вот мы можем это строить, и мы радуемся с апостолами, которые когда-то, да, Господь, посмотрят нам в глаза, и мы, может быть, даже сможем отчитаться, что мы делаем, что мы, какую доску мы втянули на стройку что мы, какие мы купюры несли, вот, и пусть Господь благословит вашу церковь. Очень нам радостно, что вы такой пример, вы для нас пример, хоть мы там, может быть, и старше церковь в ребенях может быть, мы моложе, или наоборот, но для нас лично вы большой пример вот этого труда, этой жертвенности, этого предстояния перед Господом ваша работа, ваш труд, ваши служители, которые все время, знаете, в боевой готовности, я смотрю, Сережа, Александр Николаевич, Аким, все, все в боевой готовности, братья, каждый день. Это великая дела. Пусть Господь благословит каждого из вас, и ваших служителей, вашу церковь, потому что все строители. Аминь.